Кафе. Вечер. Говори. Можешь врать. Ведь не было речи. Все равно счет закрывать, все равно после в кровать. А что там потом нам? Все равно. Кафе. Вечер. И к чему это все? Красивые плечи, но голову не снесет. Расскажи про себя. Можешь не громко и лучше не вслух. Про себя. Расскажи что-нибудь при следующей встрече, которой не будет. Ведь не было речи. Кафе. Вечер. Я не знаю тебя, да и ты меня тоже. Не нужны мы друг другу, и так легче, быть может. Мы любили других, и чего скрывать? Буду ли я тебя целовать? Наплевать. Но сегодня, если не ты, то кто же? Я глажу губами твою кожу. Свет в кофейне погас, и на этот раз, как назло, все для нас. Но нет, не для нас. Я тебе до подъезда ни за руку, ни с поцелуем не лезу. Пару неловких минут возле двери с ключами тянула, чтобы просто проверить. А я сделаю вид, будто бы не заметил, и ты не старалась раскидывать сеть. Хоть опыт от глупости нас и не лечит, сегодня не нужно. Ведь не было речи. Кафе. Вечер.